Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Сегодняшний день, дорогие братья и сестры, Святая Церковь посвятила преподобной Марии Египетской, той удивительной святой, которая в своей жизни, с одной стороны, явила море грехов, и с другой стороны, бездну покаяния и бездну подвигов. Тех подвигов, которые нам, грешным, даже и не снились. Но если для людей, живущих в церкви, посещающих богослужение, опыт греховный Марии Египетской в той мере, в которой пережила его она, является, слава Богу, неведом, тем не менее, те добродетели, к сожалению, которыми отличалась она, мы также совершенно не знаем. Для нас, людей, христиан 21 века, искушением скорее является комфортное, безбедное существование. То, что издревле люди называли метким образом прожигатели жизни. Мы с вами чаще всего стремимся к тому, чтобы быть прожигателями жизни. Именно об этом говорилось в каноне, который читался вчера на богослужении утреннем. Этот канон был основан на притче о богатом и Лазаре. Именно этой теме богатого и Лазаря в древности был посвящен сей воскресный день. И о чем же восклицает автор этого покаянного канона? О том, что мы, подобно богатому, живем неразумно, что целью нашей жизни является комфорт, дорогие красивые одежды, стремление к роскоши, стремление к хорошему столу, все то, к чему стремится современный человек и что называется популярным в наше время словом благополучие. Мы все стремимся к благополучию, и часто из уст политиков мы слышим именно это слово, чтобы жизнь в России для всех граждан стала жизнью благополучной. С одной стороны, это хорошо, потому что нищета часто бывает сродни пороку. И бедный человек, нищий человек нередко соблазняется и впадает в грехи, свойственные своему состоянию. Но тем не менее, благополучие имеет свою обратную сторону. Равнодушие, невнимание к окружающим, невнимание к бедным, забота о себе любимом. Это то, что прославляется в наше время как идеал успешного, благополучного человека. Эти слова, дорогие братья и сестры, являются осуждением для многих из нас и для того идеала, к которому многие из нас стремятся, может быть, невольно, стремятся подсознательно, но тем не менее, если мы посмотрим на свою жизнь, то увидим внутри себя, в своей душе, в своем сердце стремление к такому благополучию, которое описывается в этой притче о богатом и Лазаре. И что же стало с этим богачом, имя которого даже не называется? Его уделом стала гиена огненная, а страдалец всей жизни Лазарь был отнесен на лоно Авраама. Будем помнить, дорогие братья, об этом. Конечно, было бы излишним
стремление к намеренной бедности. Это удел людей сильных духом. Но терпеливое перенесение страданий, своего состояния, довольство малым, то, что у нас есть, это правильный путь. Это тот подход, к которому учит нас Святая Церковь, и к чему она нас призывает посредством этой притчи, о которой шла речь на сегодняшнем богослужении утренней. Аминь.